Мы ели выскочили с ребенком на руках, бежали по этажам. Вот вначале сидели там. В коридоре возле лифта потом уже один взрыв за другим был а потом мы уже побежали в подвал с ребенком ребенку 5 лет она кричала мы уже растерялись не знали куда нам бежать или выбегать сидели в этом подвале и каждый взрыв были сильные как бы от волны пыль вышли дышать нечем было закрывались. Ребенка прикривали вночі через те, що було пошкодження осколком, флаг опустився. Ми хотіли його підняти, що не дождуться деякі тварюки, але ми його піднімемо. Охрана була дистанційна і тому ніхто не постраждав. І Це головне. Попередньо дуже пошкоджений фасад. Немає ні одного взагалі цілого вікна. А вчора, вночі, коли була можливість там бути і дивитися, також немає дверей. Просто не єдиної двері. І тому, на жаль, дуже серйозні пошкодження, як снаружи, так і внутрі. Купа скла, відсутність дверей, стелі. Холодно, вітер, ну насправді жах. Пожежі не було, і це врятувало ну, взагалі будівлю і, ну, і багато обладнання. Бо, на перший погляд, всі такі суттєві і велике обладнання не постраждали. Вот буквально вчера с детьми приходили сюда, у меня ребенок старший заболел. И должны были попасть к врачу в понедельник на запись, чтобы она посмотрела, как проходит лечение. Но я теперь не знаю. Я пришел в гости, а тут такое. Ну не гости, проведать. Что Дверь заклинила, я выходила, закрыла и ключ не могу от удара она покривилась. Вот сейчас иду, не знаю, дверь не могу попасть, чтобы стекла убирать. Ну, такого не ожидаешь и радости точно не проносит. конечно. Лучше всего ну, показывает это, как это чувствует собака. Пришлось ее держать на руках, потому что ее трусило так, что казалось, у нее сердце из груди выпрыгнет. Ну и дети, конечно, они тоже сильно нервничали. Все время в телефонах летит, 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 летит. Прячемся, то есть, ну, тяжело. И все время успокаиваешь. Хотя сам тоже не на легке находишься. Входная дверь ее выгнула. На кухне два окна. Одно полностью вырвало. Вместе с петлями можете посмотреть. Вот оно стоит. Вторую раму повредила. В детской двух окон нету. В спальне нет ни балкона, ни, ни, межкомнатной двери, ни окна. И в кабинете тоже нет ни одного целого окна. Викна за мисс использования, это сходы. Та двери, аварийные выходы, паркинг, паркинге рулеты. Різні рулети, мабуть, навіть в паркінгі авто. На території ОСББ близько 15-20 машин. Так, бо загальний висновок це буде робити експертиза.